зафиксовано узком статом абсолютно зарастание численности населения Украины. Украине. Вона снижалась с 52 миллионов до 45,5 миллионов сегодня. Это наибольший биль Украины в последние десятилетия. Ярка плата за вкрайне вдавую политику внутренних трансформаций до да несприятливой зовнешней умовы. И вот с на решетке, на 1 жовтня, 2012 року наявное население Украины стало больше, чем на 1 вересня 2012 года. 11-12 Прошу пробачить. Не на 1 вересня 2012 года. Как кажется, статистично, майже непометна змина. А вы, важны его А также характерно тому, что идея интегральным результатом социально-экономичного розвитка. По точному уроку несколько месяцев отбывается взрастание населения. Е фактом, что в 10 из 27 регионов спостерегается взрастание населения автономной республики Крым, Волынская, Закарпатская, Ивано-Франкивской, Киевской, Одесской, Рименской, Тернопольской, Черневецкой областях, а также в местах Киеве и Севастополя.